В общем, пришел ко мне сосед. И говорит, ты уже охренел? Или охуел? Вот стоит этот телевизор. Я уже в одной, так скажем, серии его снимал, что его ремонтировал. Так вот, он опять накрылся, и вот он у меня уже стоит полгода. И он говорит, надо его сделать. Я все хожу, дохожу, вокруг да около него. В общем, надо соседу помогать, надо его сделать по-любому. Сейчас я на работу схожу за шуруповертом и что-то вручную его разбирать неохота. Ну и по-быстрому разберем, посмотрим, что кого, что там вообще сгорело. Ну понятно, что сгорело, там подсветка не работает. Че ты пищишь? Че? В общем, погнал я на работу за шуруповертом и потом буду разбирать его. Разбирать я его здесь буду, на кровати. Ну, чтобы на работу его полностью не тащить. Как-то так. Сгонял я за Шуриком. Еще взял лопаточки, которые мне понадобятся. Уже весь в пыли. В общем, сейчас по-быстрому его надо разобрать. И эту подсветку панели отнести на работу, там перепаять лампочки. И на этом как бы все. Так. Сейчас посмотрим, как он включается. Ну и все. Вот и все включение его. Так что разбираю по-быстрому. Все, давай не переключайся. Так и так. Короче, это самое сложное. Самое сложное это снять матрицу. Вот такая она тоненькая. Все ходит ходуном. У меня еще кошка надо будет закрыть. Но осталась фигня. Тут ничего сложного. Вот это вот все хрень отщелкиваю. И все. В общем, мне нужна вот эта вот панель. Вся металлическая, на ней лампочки эти. В общем, надо вот эту пластмасску со всей светоотражающей херней убрать отсюда. В принципе, на этом вся разборка и закончила. Только вот про это не забыть. И очень надо будет осторожно. А то, блин. Фу. Короче, для вас это секунды были, для меня это целые мучения. Вот сгоревшая лампочка. И здесь, по-моему, какая-то еще нерабочая. То ли вот это, то ли вот это. То есть, что получается? Сейчас я попробую. Давай. Включу его так. Посмотрим. Сейчас будет свет. Ну эта линия вообще не работает. Походу, да?
все, сейчас гружу это в машину, еду на работу и там буду перепаивать лампочки. Не переключайся. Ставь лайки, подписывайся, комментируй. Смог бы ты разобрать такой телевизор. Не то чтобы сделать. В общем, вот я и на работе. Снял эту подложечку. Снял все рассеиватели. Сейчас буду искать, какие лампочки у нас. Ну, это стопудово сгнило у нас. Ну, еще все буду прозванивать. Как прозвоню, как запаяю, так включусь. Посмотрим, что из этого выйдет. Короче, друзья, посидел я тут полчаса. Оказывается, лампочки, которые я заказал, вот эти вот, где у них этикеточка, вот это вот 3 вольта. Короче, они не для этого телевизора, хотя я смотрел вроде бы для этого. Но они даже больше, видите, по размеру. И проблема в том, что у них оказывается еще и полярность разная. То есть минус с плюсом перепутано, чем от оригинальной. Ну все, вот включаю. Все, как видим, все лампочки у нас горят. Все. На этом, можно сказать, ремонт окончен. Сейчас заклею эти рассеиватели, блин, хотел сказать. Рассеиватели света и домой, дальше дособирать. Так-то. Ну все, вот я домой притащил, это все сделано. Правда, я штучки эти потерял, но я думаю, ничего страшного. Сейчас быстренько все, матрицу туда, это сюда, туда, быстро все складываем и относим этот телевизор соседу, пусть радуется. Что-то целый день просрал на него. Все, смотрим, как я его собираю. Итак, не знаю, на камеру будет видно, нет. Вот пятно и вот пятно. Это вот из-за того, то, что нету этого. Рассеиватели эти потерял, которые. Ну, потерял. Косяк. Что поделать. Ладно, не переключайтесь, смотрите дальше. Что, если это до земли доставать не будет? Нет. Не люблю не фотографировать. Нормально. Пизда камень. Эй, вы там! Всем привет! Смотрите, что там стучит у нас. Здорово. Вы что там делаете? О! Магнитик, блядь, уже сгнил. Сгнил?
Че вы тут живы, нет? Короче, хотели поставить пружины, но Леша меня обманул. Нет у него пружин. Не будет вам Они контента. есть, но нету. Устали искать по всему гаражу, так и не нашли. Ну ничего. Зарплату получу, куплю. Поменяем пружины. Может там перестанет что долбить. Мы еще даже сами не знаем, что там долбило. Да? Да, кто-то звонит. О, мама. А я? То там просто, блядь, типа по карте нахуй. Так что, блядь, да. Только не на плоте, а то, что завиваешь координаты, блядь, живешь. Нет, с наверное, я зря сравнил. Короче, залупиться. Немного города. Вот это наш город. Вот мы едем. А, нет, это двор. Мы едем по двору в нашем городе. Вот лысый дяденька идет, но вам его не видно. А, ну не видно. Леща таких. Вот такие у нас дворы, блин. Хрен Сейчас он проедешь. Nissan там выйдет из-за будки. Ну, у него... Бах! Да, блядь, пикает. Татара. Да вон, кстати, кушать. А, ну, нормально. О, дождь пошел. Ура! Ура, дождь пошел. Вот так вот и живем. Вот так вот и живем. О, Диман, когда за грибами? Стул, нормальный стул. Диман, нужен стул? А там ножки железные? Пластмассовый. Вот она Зачем они? Как мне лень переключаться. Тихо какая. Машки бегают, тисками трясут. О, здрасте, блядь. Узкоглазая. Вот стоим мы, значит, на светофоре. Это Мира у нас, да, вот, автобус перед нами. А у вас да. есть Мира? А у вас есть УАЗ? Ставьте лайк, да, если у вас есть улица Мира. По-моему, в каждом городе есть улица Мира. И улица Ленина. Да. Улица Некрасова даже есть. Красава. А у нас нету, кстати, Некрасова. Эх, А, лучше Некрасов лох. в смысле лох? Ничего не лох. Ну, Устилевск лох. А нормальный Некрасов и Сирийский. Некрасов это кто, писатель? Поэт? Писатель, поэт. Аристократ? Вот лежачие полицейские. Потихоньку. Один. Беги. Не заставляй народ ждать. О, что-то там вообще заливает. Что так близко? Она купается в «Шевроле» себе. Вот я ж мать. Вот без Переходит дорогу. Да. Ты гнида. Да там тоже, блядь, с середины что-то. Проедешь. Блять. О, там поливает вообще. Ну, я говорю, там впереди что-то вообще. Да вы заколебали меня. Они все, видимо, дождик видят и сворачивают. Сворачивают, ну. Да. Первый раз у тебя будут хорошие дороги в контенте, да? Хорошие Потому что дороги. там дыры такие, как не снимают. О, Какой прекрасный день. Вася, скажешь 300? Погнали. О, все, приехали. Оба! Здравствуйте. Конечно. Жалко, что ли. Первый год, что ли, за Жигуляром. Если бы я первый раз Бордюр полез.
Если бы я в первый раз сел, я бы тут запотелся, да. А, ставить. Чекаем, чекину, подбирать. Объясни мне, пожалуйста, почему ты такой упрямый? Я тебе очень сильно люблю. Пожалуйста, оставайся таким добрым и хорошим.